Это самый быстрый Range Rover Sport за 12 миллионов рублей. Пиксельная оптика. Диски 22 диаметра. 2 мультимедийных дисплея. Цифровая приборная панель. Спортивные ковши. Система кругового обзора. Атмосферная подсветка салона. 4-зонный климат-контроль. Темный потолок. Музыкальная система Meridian. Панорамная крыша. Большой багажник для перевозки рассады. Карбоновый капот. И самое главное, разгон до сотни за 4,5 секунды. И вот так выглядит ключик от СВР.